Все? Все. Супер. Да, все. Так. Так, тут есть горы, значит, и равнина. Тут. Сейчас я включу горы. 361 по иксу и минус 550, если что, да? Так, ладно. Сейчас я пойду туда тогда. Может, там... А вдруг там что-то интересное? Сундук не откроется. Лена, что тебе там конкретно нравится? Равнина или горы, я не пойму. И горы рядом с равниной и рядом с березовым лесом. Я же тебе говорила, что мне надо в игре. А Ну, лес если тебе можешь- березовый зачем? Я же люблю березу. Ну Ага. посадишь берез. Ну не хочу я сажать. Все, я уже поселилась, народ, отстаньте. Не-не, ну я ничего не говорю, я просто спрашиваю, что, да как. Акации Всё. мне понравились, потому что там необычно, там не так, как мы привыкли. М. Залезать ли на гору, смотреть, что там. Я просто пока не попутешествую, тут я не успокоюсь, что вдруг я чего-то крутого не нашла абсолютнейше. Мек, а ты еще ждешь, если что, да? Ты же еще ждешь. Я буду жить тогда с Меком. Я найду какой-нибудь крутой биом и буду Тоже жить. предложение. Нет, соглашайся. Мек еще не факт, что будет жить со мной, но это я узнаю позже, когда я скажу: Мек, ура, я нашла. Мек скажет: знаешь что, дорогая, как бы, оставь свои фантазии при себе. Мек, чем ты там занимаешься? Сплю. Так давно утро. Компьютер в ожидании. Слушайте, ну тут красиво. Я вот вообще, я на вершине мира. Короче, ладно, так, справа равнина, слева какие-то опять унылые горы. Нет, ну они эпические. Ну, похоже. как Они в эпические, но они унылые. Лен, Что мне какие у тебя делать, бежать на координаты? равнину? Минус 630, 420. Йо, Не туда поплыл? да. Минус 620-400. Не в ту сторону. А. Нет, Чё- просто чё я придумала так, что если как бы тут будет Ещё раз все скажи. уныло, мы побежим жить в акации. Минус Саня, 630, и 420. будем все Чё хотя бы бегать рядом. по 100 раз? Чё бегать по 100 раз? Ну, в смысле, что бегать? Тебе нравятся акации, живи возле акаций. В чем проблема? Тебе не В нравится том, берёза, что, на может жопу быть, соберёт. я не уверена в том, что именно акации мне нравятся. Ай. Короче, Мек, ты жди, я как найду место, так тебе сразу кину клич. Великий. Копай, короче, Мек. Да, ты пока копай, потом, Мек, побежишь по корам, которые, я тебе скажу. Ну, скорее всего, это будет там рядом со всеми, чтобы не И отделять. не факт, что буду много играть. Ну, как бы у меня сейчас отпуск заканчивается тоже только по вечерам. Подсолнушки. А как же все вместе? Ну так и мы будем все вместе жить и играть. Просто да, Это я тут Лена только- говорит, что уже типа нашла. Мек, если я сейчас ничего офигенного не найду, мы пойдем жить туда же, потому что там рядом прям акации, как вот, я тебе говорю, там 200. Ну тогда я могу сразу туда бежать. Ну да. Ну, Лен, Клорик. Не думаю, что где-то что-то еще круче. 640, 400... Минус 640, 430. Мек, посмотри, пожалуйста, в чат, и там другие коры. Там коры моего домика. Именно там, где, если мы будем жить, то мы будем жить там, потому что там, Лена, Вода. свои коры говорит, а я говорю те, которые акации, они рядом. 7-7, полторы. Да, да. Там прям домик стоит освещенный. Так, тут болото. Но это от Лены прям вот совсем рядом. Мы практически будем жить в одном, ну, месте. Минус 640 и 1000 сколько? Не 1000, 430, 440, не помню. Я сейчас копаюсь. Ага. У нас 1600 по Z, а у тебя 400? Ага. И мы это типа рядом?
Ну, не знаю. Ну, 1000 километров. Ну, я, скажем так, я на одном конце этого биома акация, а можно на другом конце поближе селиться. Он как бы не в одной же точке. А что вокруг? Какие еще биомы этих акаций? Пустыня, Пустыня, горы, океан. океан, да. Ну, за океан можно будет, если мы там поселимся, потом Ну, съесть. меня устраивает. За океаном Но я я как говорю, раз. Я думаю только, что вам эти... Там же ровно, да, эти акации? Земля более-менее ровная. Угу. Да. Ну вот. Вам это надоест, наскучно. Вам, Нет, там наверное, горы с рядом. горами. Горы рядом. Мгм. Да не надо мне про... Вот мне про гор говорить не надо, мы с Айваром жили в горах, блин. Не надоело уже? Нет. Надоело, теперь Лёша хочет абсолютно... Давай остров. под водой там стеклянные всякие купола мутить. Я пробовал это. Такой геморрой. Не, ну мутите, кто же мешает. А, и там знаешь, что рядом совсем, Мек? Там, короче, такой форест, flower forest, но это как бы не лес, а там такая полянка, вся в цветах, под солнышках. Ну, офигенски выглядит вообще. Опять камень кончился. Очень Да что ж муторное такое? описание мне подходит. А X минус 640, да? Короче, Мек, Икс, смотри, да. Тут рядом, кстати, этот лес. Вижу. Молодец. Ты домик мой увидел? Да. Ну, забегай. Добро так, пожаловать. горы, водопады. Как там было? Океаны, Яны. Где мой айленд? Напротив входа. Крокодилы. Это вот это остров? Это ты вот это говоришь, что вот это вот остров вот этот? Ага. Просто Лена хотела тебя Почему так близко завлечь. Это... Блин, ну что это такое? Ну... Лен, дай ему коры. А, Да, не. Лена, дай ему песка, пускай расширит остров. Да прошить ты его запросто. Да причем с расширением? Он... Блин, я хочу, чтобы он был минимум блоков по 50 с каждой стороны. Ну, Лёш, по 50. Ну нет сейчас такого. я тебе скину скрин острова, который мы с Леной нашли в океане, и если ты хочешь, ты можешь... Да, ехать но он туда. за 2000 блоков от спауна. Да по барабану. Сейчас. Он большой, но тут... Ну что это? Ну я хочу, чтобы он Лёша. был по сотне туда и сюда. Как минимум. Подожди, Лёша, сейчас я тебе Такой скину. мостик сделать, 100 блоков. Вдруг тебе или метро. понравится. Зато Тебе- есть рядом Сделай скрин, я сделала. Сейчас. Так, Лёш, тебе если нужны ресы, посмотри у меня в доме в сундуке. Чё там насыпать остров? Сиди до песок, блин, в воду окунай. Ни хрена тут песка надо. С лодки. Ну, гравия сначала посыпь там. или- Лёш, лови. Давай. Можешь под островом Ну, что-нибудь. и мы на него не высаживались, но там береговая... Изначально полоса. сделать навесной остров, там, скажем, вниз там коблы положить, сверху землю или там песок, какая-то там земля И на. будет он Всё. как висеть, да, во, получается, в А воде. потом ты, ну, сделай так, чтобы не висеть. Ну, сейчас сначала будет висеть, а потом ты сделаешь Так, стенку. и Тут всё. снежные вершины. Вот Там пространство будет, не надо копать. Ну, там достаточно просторный остров, просто мы на него Стеклянные, не знаешь, высаживались. Окна. Я не знаю, но это он реально далеко. Ну, как далеко? Ну, далеко. Ну да, он Сам далеко. горы. Так, тут просто равнина. Нет, все-таки акации пока что лучше. Пока что лидируют акации. Каменное такое как бы каменные горы. Да. Масляное масло. Лошадки. А Лена там уже развивается, да? Лена строит домик. Как плохо, я не могу. Я тону. О, Чего ты ужас. У меня тонешь? просто клавиатура отказала, я на дне. Умрешь. Реки стою. Я так далеко забежала, нет. Я уже, знаете, какие у меня коры? 1300 и минус 1300. Ну, короче, далеко. Так зачем Я так просто- далеко? Давай до 1000 кор этих от спауна, до 1000. Ну, меня уже тянут приключения. Вдруг за горизонтом тут что-нибудь такое. Приключения? Пошли в шахту. Ну да. Короче, знаете что? Чтобы не бежать обратно, мне придется пожертвовать 18 блоками железа. Самоубийца. И зато я отспавнюсь там, ну, куда бежит Мек. В своем домике. Я еще Уютненько. никуда не бегу. Как не бежишь?
Ты же уже 5 Ну, раз... я жду, когда ты найдешь что-нибудь. А, ну да, нет, это правильно. Ты определись, то говорит беги, то говорит не беги. Потом оказывается, Все. не беги, но Мег бежит. Блин, вот короче. здесь место классное, но тут, блин, каньон проходит. Вот каньон все портит. Ну закроем Всё? его, какие я проблемы? Ни хрена себе не буду закрывать его. Я замок над каньоном строила, Лёш. Я строил на каньон замок. Век, можешь выбегать, в общем. Короче, смотри по Так, кругу и Мне выбирай. все что-нибудь. ресы запирать. Да. Окей. Все, я в своем супер-мега домике. У меня зато подсолнушек есть. Так, тут еще и варуха. Но и варухи поделимся. Хотя он не там. Может, Так. в горах Вы поселиться? можете переночевать? Я могу. Мек, ты хотел в горах поселиться, да? Иди Давайте и кидайтесь в койку. Лёш, Я у тебя есть кровать? сюда. Нет, я вышел. Я в койке. Я в койке. А я в Нет. кровать. Я тоже в кровати. Так, Всё. Мек, ты хотел в горах поселиться, Мек? Не, я подводный хотел. Так иди Можешь сюда, тоже сюда Мег. идти. Тут Так, езди, пожалуйста. Лена, А, назови-ка свои коры. минус 630 и 400. Так, минус 630 и 400. 400. 1200 блоков. Ну, в принципе, метро прорыть реально, но даже даже просто я хочу сказать, что мой домик на другом конце. А в принципе, вот тут вот. Короче, Мек, я тебя жду, Да. неси ресы, и сейчас будем думать, в каком краю акаций нам строится, потому что тут океан, с одной стороны, с другой стороны пустыня. Посередине акации, и с четвертой стороны горы, где Лена туда ушла. Ну, там через Слушай, океан я ушла, вообще-то. Да? Через Да. океан? Там недалеко, даже добежать как бы можно. То есть, А ну, Мек всё сюда равно. прибежит, мы посмотрим. Может, мы на горе поселимся, может быть... Просто если вы будете где-нибудь там, тогда я тоже подумал где-нибудь селиться. Я думал, может, Мы здесь будем реально здесь поселиться. рядом селиться, да, потому что лучшие районы я такого не нашла, чтоб... Ах, вот оно. Да, всяк сюда идите, давайте. Ну сюда это куда? Ты где? Ты убежала? Там. Нет? Нет. Около Лены я. Ну, и мы прям к Лене не собираемся идти, потому что, ну, Лена в березовом лесу, я не хочу жить в березовом лесу. Я не в Блин. березовом лесу, я возле березового леса, Оля. Это Короче, разница координаты огромная. говорите. 630 400. Минус 630 400. Придите, посмотрите, вокруг А, вот побегайте. тут равнина есть, кстати, с акациями по другую сторону, Мек. Ну, то есть тут уже коры минус 760, 1500. Блин. Короче, Ладно, пойдем посмотрим. Ну, Мек, чего? можешь ли ты немножко... хотя ладно, просто у меня сейчас Мек. блоков нет. Чего вы все до а Мека можешь, когда докопались? ты дойдешь, мы сходим, посмотрим тут вот немножко. Ну, сейчас надо лодку сделать для начала. Блин, мне через океан, мне 1000 клеток через океан. Просто мог бы ты мне на секунд на 10 дать полет, я посмотрю, как это сверху выглядит дело. Нет. Какой полет? Нет. Леша, Ты чё? Нет, блоков тебе там будет полет. Или Блоков нету. берешь, Сколько? короче, земли блоков 50. Да нет у меня Залезаешь. столько копать лень. Ну, нет слов. 20. Мне остров выглядит как... Не скажу что. Мека, мы бы могли с биома акаций прокопать тоннель до них. Это всего лишь 1000 блоков. Класс. Всего лишь 1000 блоков. Я рад. Ну, то Какая есть фигня, 1000 это блоков. много, да? Легко. Ну ладно. Легко, ну 11 тысяч блоков как-то мы Нет, я прокопали. сейчас смотрю, где Лена живет. Ну мы как-то до грибного 11 тысяч блоков прокопали, ничего, Мгм. живы. Если да. голодные смерти тут лежат. Так, все бегите сюда, будем жить здесь. Мы бежим. Я себе, походу, остров нашел. Лена меня уговорила, походу. Так, а что это? О, стоит тут столб, осматривается. А ты где? Так вон на Так шаны. ты уже добежал, что Здорово, ли? он плывет. Я только что начал плыть. Смотрю, этот Этот остров мой.
козявки в небо Ты делать. далеко там от того А места? что за дом? Это вот тут. Это Прям мой будет. дом, да? Это мое временное Остров убежище. прямо. Лен, так ты тоже на острове, что? Я не Нет, пойму. заходи, Мег, в гости. Не, я помню. Лена, ты тут будешь жить, Лен? Я буду жить в своем доме. Видишь, я дом построила. Ну, ты будешь жить вот где-то в этом районе, да? Ну да. А ты мой дом не Да, я видишь. Вижу, тогда я буду жить вот на этом острове. Ну отлично, я же тебе говорю, там классно. А ты мне не верил.